Хочу вам, пані, поставити питання. Нам э, писали глядачі, що э, чи вам ще не видно якоїсь цієї біди, яка може вказувати на завершення війни, яка може тратитися? Що це саме може бути? Все время, я звільнююся, вона все різід да. через трагічну ситуацію. Все Довгий період. Я вже об этом давно говорю, слінібот. І що це саме може бути? Це пов'язано з водою, з якимось масованим обстрілом, з ядеркою. То на разе... Ну, в последнее время башня прямо четко висит над Украиной, то, что они хотят сделать какую-то трагическую ситуацию. Видите, какие это детская карта и вода. И такое впечатление, смотрите, что они хотят это... Чтобы это как-то... Ну вот все равно это как-то больше вода водой, но еще почему-то вот что-то связанное, чтобы это не только Украина, да, а чтобы это Европу захватило. Все-таки у меня под, под большим вопросом все равно на сегодняшний день все станции, ну как бы мы пересматривали Запорожскую смотрели, там все равно опасность остается, это она висит тоже с самого начала Чернобыльскую смотрели, что бить они туда будут, но большой вопрос у меня все время возникает э, э, атомная станция Беларусь. Беларуси именно не произвести вот такое, знаете Повтор, как Чернобыль, а что-то какие-то хит... ну, провокационные хитрые действия. Но она очень такая она, как и Чернобыльская, они даже сами писали. Она какая-то хлипенькая, что ли? но что-то там есть какие-то дефекты. Тем более кто ее строил? Висит эта башня, висит. Тяжело мне сказать. Наші глядачі запитували, що очікує Київ в квітні, які небезпеки для столиці. Смотрите, я робила розклад по поводу самолету, який розбився у них. Ну, російський ну, бомбардувальник. Тут, ну, он являється носителем, в тому числі ядерних боеголовок. Да, да. И мне бы все ничего, да, разбился, и слава богу. Но мне в их прессе не понравилось то, что они в конце написали, что они рассматривают вариант, что это могло быть какой-то модернизацией этого самолета. Что-то они там модернизировали. Я делаю расклад на него, и они действительно, они его модернизируют. Что-то что, -то, что -то более мощное, ну что-то связанное с ракетами. И Мы на украину. фоне этого что-то у них произошла нестыковочка, украдена идея там идет. За счет этого он действительно потерпел катастрофу. Цель цель была карта Зеленского, то есть цель это Киев остается и еще две цели. Насколько они его могут и это понимаете это что-то мощное запускать, когда допустим вот мы знаем, что просто так, ну, плотину, допустим, не пробьешь, да? Ну, говорят нам, надо изнутри. А это нацелено на создать катастрофу с водой, и там выпадает вся шаркан солнца. Это опять же, это может быть что-то связано с атомными станциями, это что-то может быть с горючим. Вот такие нехорошие планы. Насколько они могут его модернизировать, ума не хватает, да? Не хватает. К сожалению, попытки будут. Ну, Ну, не хорошая карта в конце маленький шанс есть, маленькі шанси є що знаєте, ката одноразовою, вони можуть запустити вода. Ну вони хочуть, щоб з них зняли санкції, щоб вони мали якісь там запчастини до літаків. Они все это пошкоджают. Да. И... Ну, ты типа, покажешь для цивильных, где такие, же узумеем, что там не только про цивильных. При всем при этом вот это модернизация, марди... <laughs> да. Да, да. Она, не... ну, это несет опасность не только для Украины. Это, знаете, попрясать по, э, ну, миру показать, что мы такие крутые. И там карта выпадает Трампа, в том числе и показать США, мы такие крутелики. Что мы можем и по вам вот это запустить, понимаете? Там вже зовсім. Як ви взагалі бачите, яким країнам Європи загрожує реальна небезпека, обстріл, теракти просять хоча б перелік країн, да, от які найбільше вам не подобаються в плані. Ну, давайте почнемо з Франції. Бути. Мені не подобається Франція. В плані того, що зараз відбувається в Ірані, да, ось ця війна. І Франція ж попросила своїх жителів покинути територію Ірану. Франція. Опасна для Франції. О. сама карта переворачивается выше суд. Опасность для Франции идет. Наибольшая степень опасности. Идет. Германия. для Германии. Да, Германия вообще, смотрите, какие карты падают. Германия наивысшая степень тоже опасности идет. Вода тоже, там что-то вода фигурирует, в том числе mm -hmm. жертвы. Похожие карты. Ну что там, Польша. Опасность для Польши, хотя я ее смотрела, Польша. Тоже высший суд идет, тоже жертвы, видите, могут быть. Ну, нехорошие карты выпадают. Мы еще... Ну, страны Балтии мы смотрели. Там, ну, еще в целом, давайте, страны Балтии. Страны Балтии. В планах. Там планы есть какие-то у них, но пока не по пассиву, это то, что касается Кремля. Но это какие-то, видите, это манипуляции, это какие-то диверсии, это проблемы с интернетом, это, ну, одним словом, диверсия, это гибридная война, вот здесь, в таком смысле. У кого еще смотреть? Италия. Опасность для Италии, ее посмотрим. Опасность для Италии. Ну, там больше, да, там, смотрите, там, видимо, стихийные бедствия вот остаются, опасность стихийных бедствий остается. Но и что-то рукотворное, это опять то, что мы смотрели, это может быть усиление стихийных бедствий. Ну, то есть тоже так себе. Ну, вот Виолетта запытывает Нидерланды. Нидерланды, опасные для Нидерландов. Для Нидерландов. От воды какая-то очень опасность. Серьезная опасность от воды и раз, я не знаю, проблемы за счет этого какие-то мощные проблемы внутри. Опасность от воды. Это не стихийное бедствие. Это может казаться стихийным бедствием, но это что-то рукотворное и нехорошее. Чи Трампова экономичная война приведет до гражданской войны в Соединенных Штатах? Ну это да. Причем, если вот на сегодняшний момент, если это планировалось там на какой-то, допустим, срок, но подальше, то в связи с последними событиями это приближает эти действия. Это правда. Это да. Угу. Это уже прямо видно, что все идет к этому. Ну вот давайте все-таки, да, сейчас мы повертаемся до питання этих тарифов, да, которые запровадил Трамп против всех стран, Світу, ну як він це подав, та тобто там 34% для Китаю плюс 20%, які раніше вже діяли для України. Там є також 10%, Він запровадив для Європи. Там 20%. Ну тобто там величезна кількість цих країн, і все таки давайте ми подивимося, чи дійсно запрацюють ці мита, чи це просто така зараз істерія, і всі все домовляться, і буде все добре. Ну, смотрите, это делается целенаправленно. Ну, те, кто говорят это делать, ему, да, знают, что они делают. То есть это мощный экономический кризис. И вообще вся эта ситуация, вот все время по картам, да, вся эта ситуация, то, что сейчас происходит, мир все ближе и ближе к какой-то катастрофе. Мы не удаляемся. Каждый раз по картам, каждый день мы приближаемся к какой-то мировой катастрофе. <реклама> Ну, смотрите, это какие-то постановочные действия. Это целенаправленно делается. Это целенаправленно разыгрывается вот этот сценарий. Кому-то это очень надо. Ну, если говорить о конце Америки, все пока идет в ту сторону. Сумеют они остановиться? Еще есть шансы, да? Не один, а несколько остановиться. Можно остановить. Но кто-то вот разыгрывает, есть вот такие кукловоды, которым, видите, все это надо. Надо что? Надо уменьшить количество населения в мире. Надо опять <клёх> новую болезнь. Что там у них по плану? Голод. Ну, виходить наразі так, бо зараз провідні економічні експерти що пишуть про ці запроваджені мита Трампом, що багато товарів просто більше не імпортуватиметься, створюючи дефіцит і значне зростання цін. Одне лише там китайське мито може призвести до значного зростання бідності загалом у світі, то виходить, що це так задумано. Ну, я ж вам говорю: є да. от я вам показала, є кукловоди, корі розігрувують. Ну, перед Під намі цей сценарій. Іскусвіна создають такий сценарій. В той же час. Чому в цьому списку, пані Олено, країн, на які, Росія, на які Трамп запровадив мита, немає Росії. Бо, типу, мовляв, вони з ними не торгують. Ми знаємо, що тут все навпаки. І ще там немає Куби. Білорусі и Північної Кореї, бо мовляв на них санкции і так надто сильні, то є метне Ну допустим, если он говорит, что они не торгуют, в тихаря они торгуют. Втихаря что-то едет из России туда и не едет обратно. Ну ладно, просто воно в другие контейнеры запаковано, там не ну, российские контейнеры, да, да. а какие-то там, я не знаю. станции наложено. Іншої ну тут, смотрите, у него еще какие-то планы на России. Ну, ну давайте зараз, так, да. если мы смотрели, если разобраться так, что когда начали войну против Украины, все-таки Определенные силы США тоже были заинтересованы в этой войне. Мы это уже видим по политике Байдена и то, как помогали Украине, могли это остановить, и уже могла Украина освободить достаточно много территории. Это мы видим. Тут, видите, тут эм, оторвать ее от Китая одно, а потом использовать в каких-то своих целях. Грязных целях, грязных делишках. Ну, против Европы, да, я согласна, что частично и против Европы. То есть, руками, опять же, Кремля. Вот как Украину, да, руками Кремля, так и действия против Европы. То есть у, у кого-то опять же остаются свои планы на Кремль: На вот, использовать их в своем сценарии. Ну, виглядає так, що типу американці хочуть російські ресурси по повній програмі, і вони про це зараз домовляються і тому не обкладають митами рашку. Ну це зараз як так виглядає. Ну, і що нужен от этот потенциал? Експерт Жданов каже, що за Будапештським меморандумом прописано заборона економічного тиску на Україну. В той же час ми знаємо, що Трамп тисне на нас, що ми підписали угоду про Надра, і от зараз ці мита. то е, питання типу, в чому пані полягає, Що типу Жданов каже, що будь-який суд Америки буцімто підтвердиться і скасує всі тиски на нас? Що як, як ви це бачите? От, правда буде ну, таке? суди, сута дійсно. Да, и знаете, чи может потом суд Америки скасовать вот вот указ Трампа про, про Там же ж у них в Штатах разная ситуация с судами. Ну, во-первых, двойка, да? Том иллюзия. Ну. ну, тут уже не совсем про демократию речь идет. Понятно. По Последнее время, я так понимаю, что страх. Есть какой-то страх у определенних судей. Хоча бойка, всякое может быть, но какие последствия будут для судей потом? Что ты робиш? Зараз дописую новину. До речі, друзі, ви знали, що у мене є телеграм-канал, де я щодня публікую новини і де ви можете написати запитання до наших гостей. Тому підписуйтеся, будь ласка, посилання в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, там, де тайм-коди.